Добрый день, уважаемые белорусы! Сегодня у нас очередной день монтажа. Установили мы печь. Печка Метабел Енисей с плитой, с двумя варочными поверхностями наверху. Сейчас вот сделали первую растопочку, буквально прошло минут, может, 10-15. Вот, дымоход здесь прямой, вертикальный. Второй этаж тоже будет, то есть в общей сложности дымохода здесь примерно метров на 6. То есть тяга очень хорошая. Сейчас краска у нас запечется, заполимеризуется и сделаем замеры. Вот, посмотрим, как она. Она уже даже сейчас на регулировке откликается очень хорошо. Вот закроем колосниковую. Верхние, тут на каждое стекло, тем более. Эти боковые. Вот, и пламя уменьшается. Там мы не пользовались еще шибером вообще. Колосниковую я вообще не закрыл. Сейчас вот в другую сторону, вот так вот. Вот, видите, как картинка изменилась сразу же. Практически огонь затухает. Ну, наша задача сейчас прожечь ее хорошо. Все откроем сразу. Фух, пламя бушует. Так, ну вот сколько она топится? Минут, наверное, 20, может полчаса примерно. Посмотрим верхнюю. Сколько у нас показывает? 215. Так, стартовая труба 227. Шибер 150 с копеечками. И сэндвич 49, ну 50 пускай будет. ЛПУшка 37. Сколько на ушках у нас? 235 почти градусов. Ну вот несколько секунд еще дымоход. Здесь установлен ТИС, Теплов и Сухов, с дефлектором. Флешка, флешмастер. Все загерметизировано, подобрано под цвет кровли. Приходите, Бегал 12Б.